моя рідна Україна моя земля, Україна, мальовничий край, що славиться багатством та родючістю земель, малозвучною душевною піснею, завзяттям та козачою силою парубків, миловидністю слов'янок, українок. Та не менш відомою на увесь світ ексклюзивною для туристів і такою звично апетитною для нас, українців, є традиційна українська кухня. Гостинність чи не найголовніша риса нашого народу? Тому зустрічаючи гостей, ми в першу чергу накриваємо щедрі столи. Тут вам і борщ, і галушки, і сало з горілочкою, і вареники з картоплею. Загалом повні горщики усілякої смакоти. Українська кулінарія нараховує сотні рецептів. Для більшості страв характерний складний набір компонентів, а також комбінування декількох способів теплової обробки продуктів смаження, варіння, тушкування, запікання. Така технологія обумовлює неповторні смакові якості, аромат, соковитість їжі. Українська народна кухня взяла свій початок від простих у приготуванні сільських страв, основою яких є злакові та овочі, такі як картопля, капуста, буряк та гриби. Із них такими смачними виходять борщ, капусняк, голубці, квашена капуста, солоні, огірки. Люблять українці також яєчню із салом і ковбасою з м'ясних продуктів споживається в першу чергу свинина, потім яловичина і птахи. Популярні печеня по-домашньому, українські битки, шпигована часником і салом бужанина, тушкована з капустою і салом свинина, крученики, завиванці, фарширована птиця. Здавна значне місце в харчуванні займає риба, улюблені страви українців, карась запечений у сметані, щука тушкована з хроном, судак, запечений із грибами і раками, рибні крученики. Я працюю над проектом Комінтернівське багате, хліб і сіль у кожній хаті. Вчаю історію виникнення українських страв. Сам готую і всі учасники клубу Берегиня, вареники, пироги, пампушки це найтрадиційніші страви українців. Пропоную вам скуштувати. Те, що смачно, безперечно, вміє ласувати наш люд. Загалом українці спрадавна хліборобський народ. Любов до хліба відобразилася і у їх меню, значне місце, в якому складали хлібні страви і борошняні вироби, вареники, галушки, гречаники, сочники, шулики, млинчики, коровай, корочун, лежень, паска шанують таки в Україні традиційні наїдки. Популярні для нашого народу і різні каші: пшоняна, гречана, гарбузова каша з гречаного борошна, що їдять з молоком чи сметаною і соняшниковою олією. Просто пальчики оближеш. Усі дари землі використовує винахідлива українська кухня. Говорити, не переговорити, скільки всього можна приготувати. І що цікаво, кожен регіон нашої країни має свою головну страву: крученики позакарпатські, котлети по київськи, короб одеський. А от в місті звідки я родом спеціалізуються на драниках, або як їх ще називають, дерунах. Проте, не ці страви будемо ми сьогодні готувати. А ту, яка по праву вважається головуючою на кожному столі. Ну, звісно ж, це український борщ. Його рецептура нараховує до 30 варіантів. Полтавський, Волинський, Чернігівський, Галицький, Львівський, Селянський, Дніпровський та інші це традиційна українська страва, яку їли бодай не щодня, та подавали і на вечорницях, і на весіллі. Добре приготовлений у печі борщ не приїдався, а другого дня був навіть смачнішим, ніж першого. Приветствую вас на нашей кухне. Сегодня я хочу поделиться с вами секретами украинского борща. Ну, не традиционного, а более постного, летнего варианта. Приступим. Для этого нам понадобится картофель, буряк, морковка, грибочки, лук. Начнем мы с картофеля, потому что он дольше всего отваривается. Понадобится картофель 5, это примерно на 5 литров жидкости. Картофель мы отправляем в самый первый, так как он дольше всего готовится из наших ингредиентов. водичку нам надо немного посолить. Для того, чтобы картофель наш не переварился, не пустил лишний крахмал. И борщик был более прозрачный и более красивый. Следующее мы берем грибы. Я отварила и приготовила белый гриб. Он был сухой. Я его залила перед этим водичкой. Он постоял так пару часов. После этого он варился э, примерно так полчаса. И теперь мы отправляем его к борщу. Нарезаем. Что хочется объяснить? Объяснить хочется то, что, э, конечно, традиционный украинский борщ, он, конечно же, с мясом. И мясо должно быть с костей, с костью, которая э, должна отвариться, должен быть бульон. Но гриб его неплохо заменяет, это мясо. И вот в данный момент, в летнее время, немножко хочется более постного блюда. Мы отправляем следующие грибочки. И вот, ну, мое личное мнение, юшечка, которая варилась, которой варились эти грибочки, мы тоже отправляем туда. Потому что она пустила свой запах и аромат, тем более это белый гриб. Вторым этапом для нас станет зажарка, которую мы сейчас будем делать. Для этого нам надо понадобится одна большая луковица. любое масло, которое вам. Я в данный момент использую подсолнечное. Отправляем наш лучок первый. И ждем, чтобы он стал более прозрачным. Также нам надо морковка, бурячок, мне нравится, когда в борще нарезано все тонкой соломинкой. Я вот морковку нарезаю такими слайсами. После этого, после слайсов, измельчаю в такую тонкую соломинку. Почему я выбрала такой способ нарезки? Потому что так остается вкус овощей. Когда они натерты на терку, вкус более теряется, становится прозрачный и вот не чувствуется ни морковки, ни свеклы, ничего не чувствуется. Когда мы нарезаем вот таким способом, тогда в борще чувствуется и морковочка, и свекла. И вот этот борщик у нас получается насыщенный, не такой постный и вот не разбавленный никакими-то посторонними. Вот мы видим, что лук у нас стал уже прозрачный. Туда мы отправляем морковь. же способом я нарезаю свеклу. Мне рассказывали бабушки, что раньше, даже вот весна ранняя, и когда не было самой свеклы, Заменяли свеклу листьями от свеклы. И вот борщ не был хуже от этого. Он больше был даже такой, с таким интересным вкусом. Свеклой мы закончили. Отправляем ее. Мы видим, что морковка у нас и лучок уже соединились во всех своих запахах. Отправляем туда бурячок. Вообще в оригинале надо варить так, чтобы буряк тушился отдельно вместе с томатами. Но я так не делаю, потому что так намного быстрее. И на мое мнение вкус от этого не меняется, а может даже и лучше. Мы туда быстро отправляем томаты. я их в блендере. Может у кого-то нету блендера, можно это заменить э, терочкой. Ну или любым способом, который можно мелко накрошить Более мелкий вариант. Почему мне нравится делать здесь это все блендером? Потому что нет кожуры не семян. Все это перепустилось, стало однородная, довольно красивая консистенция, которую мы заливаем в нашу зажарку. Так она должна протушиться минут 10-15. Это обязательно для того, чтобы буряк сохранил свою, свой цвет и передал ее борщу, нам обязательно нужно Лимон, либо уксус, можно даже лимонную кислоту в порошке, чем-нибудь тем, какой-то кислотой, для того, чтобы не потерялся цвет борщ, борщика. Потому что мы все любим борщик, когда он красный, насыщенный, красивый. И вот... Это мы оставляем томиться. Для нам, для борщика понадобится капуста белокочанная. Нам ее надо грамм 400. Ну, как вы должны смотреть сами, потому что я люблю насыщенный густой борщ. Если кто-то нравится более реже, то вы разбавляете и смотрите на свое усмотрение. Подсаливаем солью. Так в борще она будет так, иметь свой вкус, который не потеряет. Также мы ставим зажарку. Одну чайную ложку сахара. Мы знаем, что во всех продуктах есть сахар, и часто мы боимся в борщ или в супчик добавить немножко сахарочка. Не надо этого бояться, потому что э, во всех продуктах, во всех овощах есть свой естественный сахар. И этим мы только насыщаем вкус э, самого блюда. Картошка, грибочек у нас уже кипят. Мы туда отправляем капусту. приготовить борща больше так как он стоит вот сегодня он будет вкусный а завтра поверьте он будет вкуснее следующий этап мы добавляем шампиньончики можете не добавлять это мой

зажарочка. Какие здесь цвета. Мы подождем, пока вот эта вот вся жидкость выпарится. Буряк и морковка наберут ее в себя. И только после этого мы отправим в борь. А тем временем мы отправляем болгарский перец. было красиво. Овощи мы все крышим соломкой. И с перцем я повторяю то же самое. Для остроты я беру чили. Весь перец я не беру. Я отрезаю всего лишь такой маленький кусочек разрезаем если есть какие-то семечки то мы удаляем и отправляем вот наше блюдо почти готово для того чтобы борщ уже до конца доварился нам надо всего лишь минут 10 и наше блюдо Подходит как бы к завершению своему, мы приготовим зелень. Мне нравится в летнее время вся зелень, и петрушка, и укропчик. Также я беру синдерей. Он дает свой э, насыщенный запах такой аромат. понадобится чесночок. Что хотелось бы сказать за чеснок отдельно, чеснок можно не ставить, это дело вкуса. Вот чеснок дает такую пикантность, которая очень интересно играет в любом блюде, но вот в борще отдельно, потому что это будет зеленью, и мы чеснок поставим в последний момент. Вот мы видим, что у нас наша зажарка уже практически готова. Все свои вкусы, запахи она дала. Жалко вам это не чувствуется, мне это очень чувствуется. Буря, картошка, капуста тоже готовы. Мы все это соединяем. Делаем огонек поменьше. Мы видим, какой цвет насыщенный, красивый и какой насыщенный наш борщик. Также я хочу добавить в наш борщ белую фасолю. Фасоль я свою приготовила заранее. Для того, чтобы нам отварить фасоль, нам надо замочить ее заранее часа на два, чтобы она постояла в холодной воде. После этого мы ставим ее на огонь. Как она закипает, мы воду обязательно сливаем. Так мы эту процедуру проделаем еще два раза. Вы можете все это упростить, взять обыкновенную баночку фасоли, пол-литровую в магазине, и добавить. Я же делаю так, а вы уже выбираете сами. Добавляем фасольку. Вас из-за вуха вид борщу на ведь коли він летя, наче пісня из курша. Ой, мій борщ, пахне часничком, вся их дня за столом. Поборщу старый, как меня, проситься сама тайня. Мы уже солили но добавляем еще немного соли. А в принципе, вы должны попробовать перед тем, как что вы готовите. Мы выключаем наш борщик, и после того, как мы его выключили, мы добавляем зелень и чесночок. Закрываем крышкой и даем ему настояться какой-то час. Ну вот, борщик нас. Постоял, настоялся. Все запахи свои он отдал, все вкусы нам. Мы его сейчас попробуем. А ручка хмельна, Русица сама-то не одна. Заправляем его в домашние сметаны. И я сейчас его попробую. Вся ревня.

І просвітилися і підкріпилися, апетит розігрався не на жарт. Залишається побажати усім смачного і до нових зустрічей. Хай ваше життя буде приправлене усіма прянощами в ідеальних пропорціях. Бувайте!